Ты сказал отбить от стада. Я это сделал. И чем это закончилось? Не надо было вас слушать. Но я не говорил сдаваться. Черт. Продолжай жить в своем мирке, потому что тебе не выжить в дикой природе. Что ты сказал? В дикой природе я бы не позволил сопернику диктовать мне правила. В дикой природе? Ты рожден в неволе. Я тебя из бутылочки выкормил в этом самом зоопарке. Царь природы. Да ты в жизни мышки не поймал. А вся твоя дичь — это сосиски из закусочной. Природа. Ты забыл главное. Когда устраняешь соперника или загоняешь добычу, дело не только в атаке. Все вместе приводит к победе. А если я не ошибаюсь, охотятся в природе только самки. Так и есть. Спасибо. И деремся мы. Ах так? Ну тогда сама и советуй. А мне здесь делать нечего. Мое мнение вы знаете. Пойду прогуляюсь. Не обижайся, Джо. Лучший способ привлечь самку – дать ей повод приревновать к другой. Пусть он возьмет на свадьбу кого-нибудь. Ну вот и топай с ним. Доброй ночи. Найди пару, милый. Ладно, хорошо. Так и сделаю. Так и сделаю. Проще говоря, меня использовать. Куда уж проще, да. Это какой-то детский сад, ты сам понимаешь? Так и есть, признаю. Хвастаться нечем. Не стоит так напрягаться, чтобы ее вернуть. Нет, стоит. Уверен, стоит. Ну, не знаю. Она говорила, что не помнишь, когда была на свидании. Это же не настоящее. Я бы, может, и пошла, если бы ты был доктором или, там, французом. Если ты сходишь, я готов 3 года отдавать половину своих обедов. Это чтобы вот тебя заинтересовать. А это премия, если согласишься. Очень вкусно. Так и быть. Но я буду называть тебя Франсуа Дюбуа, кардиолог. Называй хоть Бетти, если ты идешь. Привет. Я принес тебе вкусненькое. С днем рождения. Извини, извини. Все, все. Погасил. Все. Все, прости. Так легко тебя разыграть. Шутник. Слушай, не надо больше так. Это желейный торт. Вот Кейт приготовила. Она славная леди. Сердце сейчас выскочит. Он на тарелке был? Нет, нет. Передай Кейт спасибо. Это все, что ли? И весь день рождения? У тебя наверняка дел полно. Вообще-то, у тебя тоже? Как мы это провернем? Мне трудно слиться с пейзажем. Очень просто. На улице будем всем говорить, что собрались на маскарад. Ты думаешь, нам кто-то поверит? Конечно, нет, но если наденешь эту рубашку и заговоришь, поверят. Гриффин, я бы тебя обнял, но боюсь тебе позвоночник сломать. Можем кулаками стукнуться. Ай, замерз! Прости! Попался, я тебя отомстил. Давай, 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 поехали, поехали. Давай. Можно за руль? Нет, не можно. Пожалуйста. Извини, Берни, без вариантов.